Володь Путин, спасибо тебе, что цены поднял на бензин. Я теперь еду покупать автомобиль с дизельным мотором. Я буду сливать солярку на работе, блядь, и ездить бесплатно. Халява! Урод ты, блядь! Я на этом ведре каждый месяц отдавал за бензин 8-10 тысяч рублей тебе, уроду, блядь. А теперь не буду отдавать ни копейки, тварь! Ха-ха-ха! Ты вырвал сам себе могилу, ублюдок, блядь! Чего ебучая, блядь? Сдохни, тварь! А эту помойку я продам азербайджанцам. Они будут возить овощи на базар. Урод, блядь! Да. Сдохни, крыса, ботоксная, блядь!